Друзья, всем привет, с вами Orax. Тема сегодняшнего видео – ретушь фотографий. Сегодня мы научимся ретушировать фотографию, используя специальное расширение для выделения кожи. И также мы еще сделаем апскейл фотографий с помощью Super. Причем Super обновился, обновились модели и обновилась сама схема апскейла. Соответственно, теперь Super работает быстрее и с меньшим потреблением видеопамяти. И вес модели тоже стал значительно меньше. Для начала мы отретушируем вот такую фотографию, которую вы сейчас видите на экране, и попробуем воссоздать текстуру кожи. После этого мы воспользуемся обновленным апскейлером Super в интерфейсе Conf.ui для того, чтобы придать большую детализацию этой фотографии. Если вам нужен системный последовательный курс по автоматике 4 единицы и вы не хотите тратить свое время на разрозненные уроки, то для вас у меня есть специальное предложение. Это курс с моей поддержкой, закрытым телеграм-чатом, с моими стримами. Всю информацию об этом курсе вы можете узнать на сайте stablediv.ru, ссылка на него будет под этим видео. Ну а теперь давайте продолжать. Чтобы в InPaint не выделять кожу вручную, мы воспользуемся специальным расширением InPaint Anything. Для того, чтобы его установить, перейдем в Extensions, выберем Available, выберем Load From, и сюда вот в поиске напишем InPaint Anything или InPaint N, например. И мы увидим вот такое вот расширение. Здесь мы нажимаем Install и дожидаемся, пока это расширение установится. Оно либо исчезнет с экрана, если у вас включена вот эта вот галочка, либо оно будет помечено вот так вот Installed, установлено. Теперь переходим на вкладку Installed и нажимаем Apply and Restart UI. После перезагрузки интерфейса у нас появится вот такая вот вкладка InPaint Anything. Переходим на нее. Сюда мы закидываем изображение, с которого мы хотим сделать маску. Теперь нам нужно выбрать модель. Здесь много разных моделей. Я предлагаю выбрать либо вот эту вот модель Sam with H, либо выбрать вот эту вот модель HiQ with H, либо выбрать вот эту вот модель HiQ with L. Это большие модели, они весят примерно около 2,5 гигабайт. Давайте выберем самую первую вот эту вот модель, нажимаем Download Model, чтобы скачать модель. Дожидаемся, пока эта модель скачается. В консоли вы можете видеть, что модель загружается. После того, как модель загрузится, вы можете нажать Run Segment Anything. Нажимаем эту кнопку. И мы получаем вот такое вот разбиение. Соответственно, здесь мы должны выбрать то, что нам нужно для маски. Например, выделяем вот эту вот часть. Здесь еще на кончике носа белое пятно отдельным сегментом выделилось. Выделяем его тоже. В общем-то, это сегментирование. Соответственно, вы можете это применять не только для кожи, но и для других объектов, чтобы их более точно выделить. Задача, в общем-то, поставить на том цвете сегментации какую-нибудь точку или полоску. Вот так вот на том цвете сегментации, который мы хотим выделить. Давайте выберем еще вот этот вот цвет. Здесь тоже что-то там виднеется. Какой-то дефект, видимо, на изображении был. И теперь нажимаем Create Mask, чтобы создать маску. И в итоге у нас создается вот такая вот маска. Это на самом деле очень быстрый процесс. Но здесь на этой маске мы должны убрать лишние элементы, которые мы не хотим менять при ретуши кожи. Потому что брови и глаза нам трогать не надо. Также и губы тоже. Для этого нажимаем на кисть и выбираем нужный размер кисти. Теперь обводим те элементы, которые мы хотим исключить. Вот так вот выделяем их. То же самое делаем с бровями. Брови тоже выделяем. Ну и то же самое делаем с правой частью. Губы нам тоже менять не надо, поэтому губы тоже выделяем. И обратите внимание, на пальцах остались тоже какие-то белые точки, тоже что-то случайно там выделилось, это тоже все лишнее выделяем. Ну и примерно это будет выглядеть вот так вот. Здесь ниже есть у нас несколько кнопок. Одна из кнопок Trim Mask by Sketch, то есть удалить то, что мы выделили из маски. Нажимаем Trim, удалить. И теперь наша маска преобразовывается, и у нас уже вот такая вот маска, и вот эти вот элементы остаются не выделенными. Если нам нужно наоборот эти элементы добавить, то нужно было бы тогда нажать кнопку Add Mask by Sketch. То есть тогда мы выделенные элементы наоборот добавили бы к маске. В общем-то, вот такие два приема. Теперь давайте перейдем вот сюда вот дальше. Здесь у нас есть еще несколько вкладок. На самом деле это расширение очень большое, и прямо здесь можно делать InPaint. Есть вкладка InPainting, соответственно, здесь мы можем написать промпт, негативный промпт. И вот эту вот маску, все, что выделено этой маской, прямо вот здесь и обработать. Соответственно, прямо здесь получить нужный нам результат. Если мы вот эту вот вкладку раскроем, то здесь тоже есть часть настроек, которые мы привыкли видеть. Но опять же, здесь не все модели, которые мы привыкли использовать. Здесь предложено несколько моделей, и все эти модели InPainting. Это такое ограничение. Ну и опять же, настроек здесь тоже значительно меньше, чем в обычном InPaint, который мы привыкли видеть.
Я этот пункт здесь рассматривать не буду, но на самом деле он очень простой. Следующая вкладка Cleaner. Если мы здесь нажмем Run Cleaner, то мы, соответственно, очистим те области, которые выделены нашей маской. Но это тоже, конечно, для лица здесь не подходит, но для другие элементы удаляются нормально, потому что здесь используется модель Llama. Но на самом деле в режиме InPaint тоже есть хорошие способы удаления элементов, то есть нет смысла, в принципе, вот этим всем здесь пользоваться. И следующая вкладка InPainting Web UI, это уже привычный нам InPainting, здесь все настройки, которыми мы обычно пользуемся. Опять же нажимаем Get Prompt from Image to Image, то есть чтобы взять промпт из Image to Image. Дальше мы можем какой-нибудь негативный промпт ввести, можем все настройки, которые у нас есть в InPaint, использовать, и можем использовать Denoising Strength, которого не было на вкладке InPainting, потому что без Denoising Strength, конечно же, получается какая-то ерунда. И здесь есть, опять же, еще один недостаток, который отличает этот режим от режима InPaint, который находится в Image to Image. Смотрите, здесь можно выбрать только модели InPainting. Других моделей здесь выбрать нельзя, они здесь недоступны. Только модели InPainting. Но результат здесь получается, в общем-то, более-менее нормальный. То есть вот такой вот результат получается, то есть у нас уже, в принципе, ретушь какая-то произошла. Но я все равно предлагаю пойти другим путем. И давайте перейдем теперь еще на вкладку Ctrl+Net InPaint. Посмотрим, что здесь у нас есть. Здесь у нас те же самые настройки, которые у нас в режиме InPainting Web UI были, только дополнительно здесь у нас еще появилась поддержка Ctrl+Net. На вкладке Advanced Options у нас есть те же самые настройки, которые у нас были на вкладке InPainting, но дополнительно здесь все-таки есть опция Denoising Strength, и мы ее можем понизить, чтобы получить что-то более-менее адекватное. А также есть еще одна вкладка Ctrl+Net. Сюда в Ctrl+Net мы можем загрузить изображение, можем выбрать IP-адаптеры здесь. И есть у нас еще режим Reference. Здесь вот такие вот есть режимы референсов. То есть, соответственно, здесь нужно переключить, в каком режиме вы будете работать, в режиме референса или IP-адаптера. И также еще есть Ctrl+Net, InPaint. Можно выбрать InPaint Llama, к примеру, или просто обычный InPaint, и выбрать модель InPaint. Вот, например, вот такую вот. Опция Iteration – это количество генераций, которые мы будем делать. Вот я выбрал 3, нажал Run Ctrl+Net InPaint и получил 3 генерации. В общем-то, вот эта вот третья генерация вполне себе нормальная, но мы пойдем все равно другим путем, и мы выберем теперь третью вкладку Masks Only. Здесь мы можем получить маску Get Mask и получаем вот эту вот маску. Теперь мы ее можем сохранить на рабочий стол, к примеру, вот так вот. И давайте теперь перейдем в Image to Image в режим InPaint Upload. И вот сюда вот закинем исходное наше изображение, которое нам нужно отретушировать, и ниже закинем маску, по которой мы будем работать. Модель я предлагаю выбрать фотореалистичную 1.5. Я выбрал Realistic Vision V6. Я еще добавил немножко Noise Multiplayer for Image to Image 1.05. Если вы не знаете, как эту опцию включить, то переходите в Settings. Здесь есть у нас поиск. Вводим здесь Quick в поиске. И вот здесь открываем весь список и пишем Noise Multiplayer. Вот она, у меня эта опция уже выбрана, то есть, соответственно, здесь ее из списка выбираете, вот так вот она называется, и нажимаете Apply Settings, Reload UI. И у вас эта опция тоже появится после перезагрузки вот здесь вот. Noise Multiplayer добавляет немножко шума в нашу генерацию, чтобы изображение наше было более реалистичное. Настройки выставляем вот такие вот, в общем-то здесь все практически по умолчанию. Самое главное поставить размер изображения по нашему входному вот этому изображению. Для этого нажимаем вот эту вот кнопку, угольничек, чтобы взять разрешение с нашего исходного вот этого вот изображения. И Denoising Strength подбираем, я предлагаю его для начала поставить на 0.3. Может быть, его вам придется поставить чуть меньше или чуть выше, в зависимости от вашего изображения. Я этот промпт приложу на Boosty вместе с моим файлом Style.csv. Style.csv, соответственно, нужно поместить в корневую папку автоматика. Вот сюда вот переходим и располагаем этот файл вот здесь, вот Style.csv называется. После этого нужно будет перезагрузить автоматик, чтобы этот файл вступил в силу. Либо нажать вот сюда вот и выбрать здесь Refresh. И после этого вы сможете выбрать вот этот вот стиль, Retouch, ретушь. Соответственно, вот это вот можно все здесь не писать. И все, после этого нажимаем Generate и генерируем изображение. Еще важный момент, если у вас исходное изображение маленького разрешения, то предварительно это изображение нужно будет немножко проапскейлить хотя бы. Для этого переходим в Extras, закидываем ваше изображение вот сюда вот, выбираем Upscaler, я предлагаю выбрать Upscaler Straz, на моих сборках он везде вложен уже, присутствует. И подбираете либо кратность апскейла таким образом, чтобы у вас изображение было 1024, 1500, вот так вот. Причем вот этот вот параметр Resize его можно ставить как
целыми числами, так и десятичными числами, чтобы более точно подобрать размер изображения. После этого нажимаем Generate и получаем изображение в нужном нам разрешении. И, соответственно, это изображение мы можем отправить как в InPaint, нажав вот эту кнопку, либо перекинуть на рабочий стол и потом уже закинуть вот сюда вот на вход в InPaint. Если вы уже сделали маску и потом решили размер изображения изменить, то маску можно оставить. Самое важное, чтобы пропорции изображения не поменялись. То есть вы можете разрешение изображения менять, но не меняя его пропорций. Это отношение ширины изображения к высоте этого изображения. Если мы сейчас нажмем Generate вот с этими вот настройками стиля, то у нас получается вот такое вот изображение. В общем-то, это изображение лучше-то особо не стало, то есть у нас просто кожа перегенерировалась, добавились какие-то новые дефекты, а мы ее, по идее, хотели отретушировать и убрать отсюда дефекты. Поэтому нам придется все-таки вот этот стиль вот сюда вот вставить, и с этим стилем нужно немножко поработать. А в зависимости от того, что вы хотите получить с этой кожей, может быть, вы наоборот хотите получить больше дефектов, может быть, вы хотите как-то состарить лицо или сделать наоборот молодым, более гладким. То есть отсюда нужно немножко поработать вот с этим промптом. А нужно вот для вот этого изображения выключить Freekless, просто дважды вот так щелкаем и убираем этот токен отсюда. Hyperrealism, тоже, наверное, токен отсюда можно убрать, а вот Natural Skin можно этот токен просто понизить хотя бы до 0.5. Давайте теперь сгенерируем, посмотрим, что у нас на этот раз получится. И теперь кожа получается более гладкой, более аккуратней. Давайте сравним. Вот такое вот изображение у нас было. Вот такие вот резкие пятна от освещения у нас были. Вот такая вот бугроватость на лице у нас была. И лицо после перегенерации кожи стало более плавной, более аккуратной. Засветы вот эти стали более мягкими. Если вам этого недостаточно, то опять же можно еще поиграться с этим промптом и добиться более приемлемых результатов для вас. Еще бы хотел обратить внимание на то, что сэмплинг метод очень сильно влияет на результат. Если мы, например, выберем LRA, то у нас кожа получится вообще очень гладкой. То есть вот такой вот результат у нас получается, практически пластиковое такое лицо, все выглажено. Соответственно, другие сэмплинг методы, они тоже по-своему влияют на результат изображения. DPM++ 2M Keras это такое шероховатое изображение в итоге получается. Если мы хотим чуть-чуть побольше сохранить текстуру кожи, то, соответственно, можно выбрать DPM++ 2M SDE Exponential. И Denoising Strength тоже тогда нужно будет немножко понизить, чтобы исходник чуть побольше сохранился. Нажимаем Generate. И тогда уже получаем вот такой вот результат. Если вам нужно эту кожу еще дополнительно разгладить, то вы можете поступить в несколько этапов. То есть вы можете немножко понизить вот этот Denoising Strength, там до 0.25, может быть, до 0.30, сгенерировать. То есть получили вот такой вот результат, закидываем это изображение снова на вход и еще раз генерируем. И изображение будет каждый раз немножко разглаживаться. Соответственно, вы можете поэтапно идти, дорабатывать кожу. Давайте оставим вот такой вот результат. Скидываем эту картинку на рабочий стол. Для того, чтобы установить супер, нам понадобится установить сначала Conf.ui. Если у вас уже стоит Conf.ui, то в принципе этот шаг можете пропустить. Если у вас нет Conf.ui, то переходите на сайт Conf.ui, ссылка будет в описании на Boosty. Спускаетесь ниже, находите здесь заголовок Installing, установка, находите вот такую вот ссылку Direct Link to Download, по ней нажимаете и скачиваете этот архив. После того, как архив скачается, нам его нужно разархивировать. Правой клавишей по этому архиву нажимаем, выбираем распаковать, выбираем ОК. И дожидаемся, пока этот архив будет распакован. После распаковки архива я предлагаю вам переименовать папку, допустим, в Conf.ui, чтобы не было вот этого длинного пути. Теперь заходим в эту папку, заходим еще в одну вложенную папку. Чтобы избавиться от этой вложенной папки, выбираем вот эти все файлы, которые здесь есть, правой клавишей по ним нажимаем, вырезать, возвращаемся на шаг назад и нажимаем вставить. Вот эта вот папка, которая уже на этот раз теперь пустая, мы ее просто отсюда удаляем. Она нам не нужна. Самое главное, вложенных папок, чтобы у вас не было. Теперь я предлагаю вам обновить Conf.ui, заходим в папку Update и запускаем файл update.conf.bat. Именно этот файл. Дважды щелкаем по нему, запускаем. Происходит обновление, вам предлагают нажать Enter. Нажимаем здесь Enter, и окно само закрывается. Обновление произошло. Теперь переходим в папку Conf.ui, переходим в папку Models, в папку Checkpoints. И сюда нам нужно поместить модель Juggernaut XL Lightning. Вы ее можете скачать на Civitai, и нам понадобится скачать еще модели для апскейлера Super. Для этого переходим по вот этой вот ссылке, ссылка будет опять же на Boosty. Находим здесь заголовок Update 3, и здесь есть вот такая вот ссылка. Переходим по этой ссылке и находим здесь вот такие две модели. Это сжатые модели F и Q для Super. Весят они 2,6 гигабайта вместо 5,5 гигабайт, которые были изначально. И появились они всего лишь 6 дней назад, поэтому нажимаем скачать и по одной, и по второй модели. После того, как эти модели у вас будут скачаны, поместите их вот сюда вот,
в Models Checkpoints, туда же, куда вы поместили модель Lightning. Теперь возвращаемся в корневую папку Conf.ui вот сюда вот. И из Boosty вы тоже сможете скачать вот такой вот файлик, bat-файл Manager. Он нужен для установки менеджера. Закидываем его вот так вот в корень, как я только что сделал, и дважды щелкаем по нему и запускаем. Запустится консоль, все установленные файлы скачаются, установятся, и сама консоль автоматически закроется тоже после этого. Теперь нажимаем Run NVIDIA GPU.bat, запускаем этот файл. У вас запустится вот такая вот схема, это схема по умолчанию. В Load Checkpoint можно выбрать модель Lightning, нажать QPrompt, чтобы убедиться, что Conf.ui установился, он работает правильно. Если у вас изображение сгенерировалось, то значит все в порядке. Теперь с Boosty вы можете закинуть вот такой вот файл JSON. Это готовая схема Super. Также вы его можете найти на вот этой странице разработчика. Ссылку я на него тоже кину в описании. И после того, как вы вот этот файл JSON закинули, у вас появятся вот такие вот красные ноды. Вот такой вот список нодов, которые нужно установить. Нажимаем здесь Close. Заходим в менеджер, который мы установили. И находим здесь опцию Install Missing Custom Nodes. Щелкаем по ней и устанавливаем все вот эти ноды. Нажимаем Install. Как только появились вот эти вот три кнопки разноцветных, нажимаем установку второй кастомной ноды. И также устанавливаем третью кастомную ноду. После этого нажимаем Restart. Окей. В консоли начинается установка, поэтому дождитесь, пока все необходимое скачается и установится. После этого интерфейс Conf.ui перезагрузится, и все ноды будут нормального такого вот серого цвета. Красных нод, в общем-то, быть не должно. Теперь нужно взять изображение, в котором мы сделали ретушь лица, и закинуть это изображение вот сюда, вот в эту ноду Load Image. В ноде Load Checkpoint нам нужно выбрать модель Lightning. Неважно, что у вас здесь уже прописана какая-то модель, потому что путь расположения вот этой модели, вот в этой схеме, он другой, поэтому еще раз выбирайте обязательно. И Super Model Loader. Здесь тоже нужно выбрать модель. Модель здесь выбираем Super V0Q. Модель Q, она более агрессивная, модель F менее агрессивная. В большинстве случаев модель Q, она лучше работает, но в некоторых случаях лучше работает модель F. Тут зависит уже от вашего исходного изображения, которое вы закидываете в Load Image. Третий важный момент, который вы должны настроить, это вот этот вот Upscale. Дело в том, что вот это изображение, которое у нас кинуто сюда на входе, оно имеет размер вот такой вот 1080 по ширине и 1350 по высоте. Чтобы это изображение проапскейлилось, нам нужно задать тот размер, в который это изображение превратится, то есть насколько оно проапскейлится. И в этой схеме по умолчанию задан размер по ширине 2000, а по высоте в соответствии с пропорцией, потому что стоит 0. То есть исходя из пропорций этого изображения, высота будет сама высчитывать. И поскольку это изображение по ширине имеет 1080 размер, и мы его апскейлим до 2000, то это практически двухкратный апскейл. Отсюда еще один момент. Если у вас слабая видеокарта или у вас немного видеопамяти, то вот на вот этот вот размер особое внимание обратите. Если вы оставите этот размер 2000 и, соответственно, высота у вас там может еще больше быть, то ваша видеокарта может это просто не потянуть, у вас может не хватить видеопамяти. Поэтому на этот размер обращайте внимание. Также здесь есть еще параметры в денойзере и в энкодере, а также есть еще тот же самый параметр в декодере. Тоже на них обратите внимание. Тут у меня стоит Tile Size 1024. Если у вас мало видеопамяти, там 8 гигабайт, то, возможно, вот этот вот параметр вам придется уменьшить. Если вам видеопамяти не будет хватать, поставьте 868 или 512. Соответственно, везде, и здесь, и здесь, и здесь, а также и здесь. Это позволит просто сократить потребление видеопамяти именно на энкоде, то есть закодирование, и декоде на раскодирование. Также у нас есть еще нода Super Conditional. Здесь мы прописываем положительный промпт и отрицательный промпт. Этот промпт тоже влияет на результат апскейла. Здесь такой универсальный промпт прописан, в принципе, им можно пользоваться, но вы можете всегда поэкспериментировать и получить какой-то более хороший результат в зависимости от вашего исходного изображения и соответствия промпта. И самая главная нода у Super — это сэмплер. Здесь у нас стоит фиксированный seed fixed, но вы можете поставить случайный seed randomize, к примеру. И в этом случае каждая последующая генерация апскейла у вас будет разная, она будет отличаться. Но seed вы можете менять и вручную, то есть просто вот так щелкая его меняя, и, естественно, с разным сидом у вас генерация будет разная. Если у вас какие-то там дефекты, артефакты появляются, которые вам не нужны, и с которыми вы не знаете, что делать, там в Photoshop их поправить не можете, то просто тогда seed поправьте и еще раз генерируйте. Вот эти вот все параметры, их можно оставить, они оптимально настроены. А параметр Sampler Tile Size, его можно менять в зависимости от количества вашей видеопамяти. Если вам не хватает видеопамяти, то попробуйте его уменьшить до 768 или до 512. Давайте я сейчас запущу генерацию и открою этот график потребления видеопамяти, чтобы вы прям наглядно видели,
в какой момент сколько видеопамяти потребляется. Вот сейчас работает сэмплер, вот этот сэмплер, и у нас потребляется порядка 12 гигабайт видеопамяти. То есть это на 24 гигабайтах видеопамяти. То есть мне достаточно видеопамяти, чтобы ее взять больше. Но самый пик приходится на сэмплер, и примерно 12 гигабайт видеопамяти вполне хватает. Причем этот сэмплер, скорее всего, будет работать и при меньшем потреблении видеопамяти, но при 12 он как бы максимальную свою производительность выдает. Время апскейла заняло 32 секунды, и это гораздо быстрее, чем было с предыдущей схемой и с предыдущими моделями. Причем раз в 2, наверное, по скорости. Теперь давайте посмотрим на то, какой результат мы в итоге получаем. То есть в итоге мы получаем вот такой вот результат. Вот так вот было у нас, вот так вот стало. То есть все волоски, микродетали, они все продетализировались. Причем, если обратить внимание, то вот здесь вот на губах, здесь есть такие темные полосочки, которые явно должны были привести к тому, чтобы здесь появились волосы. Потому что Супер, он очень любит прорисовывать волосы там, где их только можно прорисовать. И обратите внимание, что здесь этих волос нету. Кожа продетализировалась достаточно естественно. А после того, как мы, естественно, ретушью прошлись, то есть все выглядит очень прилично. Понятно, что, может быть, с реалистичной фотографией, может быть, это как-то там не сравнится, но выглядит очень прилично. Теперь многие спрашивают, а как сохранить эту фотографию? Обратите внимание, что в конце вот стоит вот такая вот нода, да, и здесь написано Preview Image. Если стоит Preview Image, то в Output это изображение сохраняться не будет. Если вы хотите, чтобы это изображение сохранялось в Output, то вот отсюда просто вытяните новую ноду, выберите Save Image. Вот теперь эта нода уже будет сохранять в Output это изображение. Я же просто не особо люблю вот так вот делать. Мне нравится больше правой клавишей нажимать и выбрать Save Image, чтобы просто не засорять этим изображением папку. Но если вам так нужно, то просто вытяните новую ноду, и у вас эти изображения на автомате будут сохраняться. Соответственно, если вы потом решите вернуться к какому-то изображению, то вы просто откроете папку Outputs, найдете нужное изображение и сможете уже дальше с ним работать. Давайте посмотрим и сравним, что у нас было и что у нас получилось в итоге после ретуши, после этого апскейла. Вот такое вот изображение у нас было изначально. Вот такая вот кожа у нас была, вот такие вот детали на глазах. И вот такое вот изображение у нас получилось. Давайте посмотрим на детализацию для начала. Это, в общем-то, результат работы апскейла. И посмотрим на кожу. Это результат работы ретуши и в то же время, опять же, апскейла Супер. То есть оба этих инструмента, они приняли участие в том, чтобы кожа получилась именно такой, которая она есть на этом изображении сейчас. Вот такая вот кожа, вот такая вот детализация. На мой взгляд, это выглядит очень прилично, этой схемой вполне можно пользоваться. Сейчас мы работали с изображением, которое по ширине было всего лишь 1080. И оно, в общем-то, нуждалось в ретуши и нуждалось именно в апскейле, потому что изначально размер изображения был небольшой. Но если вы фотографируете на профессиональную зеркалку, и у вас уже по ширине, к примеру, там 5000 пикселей, то вот с таким вот изображением, скорее всего, у вас ничего не получится сделать, потому что здесь лицо прям во все это изображение целиком. Но если у вас фотография не такая вот, не такого плана, а, к примеру, здесь там человек хотя бы по пояс там или еще как-то, то есть лицо меньше на этом изображении, то, соответственно, вы на своем изображении можете кропнуть вот это лицо и обработать только лицо. Соответственно, потом в фотошопе его вклеить обратно. То есть примерно до 1600 точек можно с таким изображением работать. Соответственно, если вы вырезали лицо из изображения из большого, да, и с ним работаете отдельно, то есть с этим кропнутым участком, то есть закинули его сначала в InPaint Anything, сделали здесь маску, потом закинули его, ну, в общем-то, прям по той же самой схеме, как мы работали. Да, здесь сделали ретушь, потом закинули его в Супер, к примеру, еще даже проапскейлили там. Вы вполне можете получить нормальный результат и впоследствии его уже в фотошопе, этот кропнутый участок, вклеить обратно. То есть если такой вариант для вас быстрее, чем работать именно в фотошопе и делать ретушь там, то вполне можно сделать это и так. Но если у вас не какая-то мощная профессиональная зеркалка, где у вас вот по ширине там 1100-1200, либо само изображение соответствует вот этому вот разрешению, то есть оно не особо качественное, то есть с ним действительно нужно поработать по деталям, то есть вот микродетали кожи там не так вот видны, то вполне можно доработать это изображение вот этим вот способом и получить вот такой вот, в общем-то, качественный, хороший результат. Друзья, еще раз вам напоминаю, если вам интересен последовательный системный курс по автоматике 4 единицы, и вы не хотите тратить время на разрозненные уроки, то вы можете познакомиться с моим курсом на сайте stablediv.ru. Если вам будет интересно, то можете его там же и приобрести. Если вам нужно просто больше уроков по нейросетям, то переходите на мой Boosty. Здесь есть полное описание к каждому уроку.
ссылку, то есть можете вот так вот прочитать дополнение. Есть инструкции по установке со всеми нужными ссылками, со всеми нужными файлами. Также в Телеграме у нас есть большой чат, вот такой вот с собачкой. Здесь вы можете поделиться своими артами, посмотреть чужие арты. Есть разные группы по разным интересам, Focus, Conf.ui. Различные есть комнаты, где вы можете в соответствии с своими интересами найти себе круг для общения. А также у нас в Телеграме есть еще вот такой вот канал, вот с такой вот собачкой. Здесь мы выкладываем различные промпты, различные новости и, в общем-то, различную информацию по нейросетям. Если это видео оказалось вам полезным, обязательно поставь лайк. А на этом всем хорошей генерации, всем удачи, всем пока.